Всем привет, с вами Варган 74, меня зовут Максим Тамонов, и это значит, что время пришло поговорить о варганах. И сегодня на повестке дня у меня распаковка посылки из Якутии. Хамусы Кутана, названы так по месту производства. Я не первый год знаком с этими инструментами. Мастер делает все супер качественно. И вот первая распаковка посылки в этом году. Смотрите этот ролик до конца, чтобы выбрать для себя подходящий варган, потому что мне сегодня пришло варгана в 3 разные настройки. Что ж, давайте распакуем, посмотрим, что внутри. А пока я распаковываю, просьба пройти по QR-коду, который будет на экране, и подписаться на мои социальные сети. Также подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, в общем, оставайтесь на связи. Итак, поехали. Вскрыли мы посылку, и на столе у меня лежат раз, два, три, раз, два, три красавца хамуса. Вот. Хамусы в разные ноты. Постараюсь протестировать их в порядке повышения звука. А сейчас давайте рассмотрим внешний вид. Итак, первый хамус. В общем-то, похож на два других, сделанные по одному лекалу. Хамус идет в деревянном футляре, что огромный плюс. Как правило, все якутские хамусы поставляются вот в деревянных футлярах, и этот не исключение. Крепится все традиционно вот на таком довольно толстом паракордовом шнурке. У футляра довольно интересный дизайн. То есть здесь использована такая пирография. Деревянный футляр обжигается, и огонь оставляет довольно резкую красивую текстуру. Как по мне, в сочетании вот с таким брутальным корпусом все выглядит очень здорово. Давайте посмотрим на варган поподробнее. Варган имеет традиционные якутские пропорции. Круглое кольцо, сходящееся на конус деки. Но здесь мастер проявил, так сказать, креативность и сделал кольцо таким немножко асимметричным и оставил на кольце следы ковки. Как вы знаете, форма кольца практически не влияет на звук, она влияет на эстетику и на эргономику. И, честно говоря, мне очень нравятся вот такие брутальные хамусы, у которых на кольце оставлена текстура, потому что их довольно удобно держать в руке. Что касается той части, которая отвечает за звук, это непосредственно деки хамуса, здесь все выполнено на довольно высоком уровне. Зазоры очень ровные, параллельность дек идеальна. Давайте пробовать звук. На этот раз мне повезло, я взял самый низкий варган в ноту до. Язычок довольно мягкий.
Давайте попробуем, что может этот красавец. Супер. Лично меня данный хомус поразил не столько своими скоростными качествами, сколько сустейном. Здесь язычок довольно мягкий, податливый. При разгоне он капризничает, но при медленной игре и опоре на дыхании выдает совершенно красивые, очень богатые по тембру звуки. Что ж, первый хомус меня устраивает. Давайте смотреть следующий. Итак, переходим к следующему хомусу. Второй хомус. Брат-близнец предыдущего. Тоже кованый. Тоже кольцо круглое. Ну, с небольшой погрешностью в геометрии. Ввиду того, что мастер решил сделать более грубую кованую форму с текстурой ковки на кольце, с узнаваемым клеймом. По звуку нота ре большой октавы. Что ж, берем, пробуем.
Прикольно. Супер, мне очень нравится. Пока никакого особого мнения высказывать не буду. Протестирую все 3 штуки и в конце скажу свое мнение. Последний, 3-й хомус на сегодня. Такой же, как предыдущие. Тоже грубое кольцо со следами ковки. Вот здесь клеймо. С точки зрения настройки язычка относительно DEC все хорошо. Нота. Как я и говорил, ми. Хорошо? Супер. Давайте попробуем разогнаться.
Супер. Итак, это были мои импровизации на хамусах Кутана в новом брутальном дизайне. А сейчас мое скромное мнение об этих варганах. Я пробовал 3 инструмента в разные ноты и готов высказать свое скромное мнение по этому поводу. Все 3 инструмента сделаны вручную. Они имеют довольно брутальный дизайн, деревянные обожженные чехлы. Кольцо хамуса чуть асимметричное, с легкими следами ковки и ярко выраженным клеймом. Все 3 хамуса объединяют очень высокое качество настройки. Деки и зазоры сведены идеально в плоскостях, полированы с внутренней стороны, что очень редко встретишь в масс-маркет варганах. И самое главное, все 3 инструмента выстроены в ноту, то есть мы имеем ноту до, ре, ми, и в этом главное отличие этих 3 инструментов. Первый варган в до имеет самый мягкий язычок, и это определяет, во-первых, его звуковые качества, во-вторых, то, как на нем удобно играть. На варганах с мягкими язычками удобнее всего играть медленно и в среднем темпе, опираясь на односторонний бой традиционный, якутский, и дыхание. В этом случае варган раскрывается во всей красе, демонстрирует такое богатство и очень красивые, чистые, сдержанные обертоны. У всех 3 хамусах есть такая фирменная, характерная якутская хрипотца, которая тоже может стать своего рода фишкой вашего исполнения, если эту самую хрипотцу усиливать за счет артикуляции губной, например, и дыхания. Если же вы хотите получить более чистый звук, то тогда нужно дышать носом, артикулировать горлом, и варган выдаст вам красивые, четкие обертоны. Второй варган в ноту ре — это такая золотая середина. На нем можно играть как медленно, так и разгоняться. Он тоже имеет довольно длительный сустейн и хорошо отзывчив к дыханию. Подойдет как для медленной, так и для быстрой игры. В быстром темпе лучше играть на этом варгане по-европейски, кистевым боем. Так удар будет более точным и будет меньше зацепов язычка, и варган будет меньше капризничать. Все варганы, которые хорошо настроены, у которых очень узкие зазоры, они, как правило, капризны к двустороннему бою. То есть к ним нужно приноравливаться. Это не проблема варгана, это такая особенность исполнения. На любом качественном инструменте нужно научиться играть. И вот как раз варганы в до и в ноту ре, они такие чуть более капризные. Варган в ноту ми обладает самым жестким язычком. Я бы не сказал, что он прям очень жесткий. Он кажется таковым в сравнении с первыми 2 работами. Этот варган лучше всего раскрывается в быстром темпе, как мне показалось, потому что сустейн у него еще меньше за счет жесткости язычка, но зато есть возможность как следует разогнаться. Очень здорово разгоняться на таком варгане в одностороннем бое при классической якутской подаче. Так и при двустороннем бое европейском на варгане можно выдавать какие-то более сложные ритмические рисунки, то есть кому что нравится. Любите играть традиционно по-якутски, играйте верхним кистевым быстро. Любите сложные комбинации, выбирайте двусторонний бой с ударами кистью. Вот. Какой варган выбрать, я даже не знаю. Они все 3 хороши по-своему. Если вы сторонник медленной якутской игры, возьмите варган в ноту до. Он выдает прекрасный сустейн и отзывчив на дыхание. Если вам нужно что-то среднее, берите варган в ноту ре. У него есть как длительный сустейн, так и
прекрасный баланс хода язычка на двустороннем бое. Если вы любитель быстрой игры, тогда рекомендую обратить внимание на последний варган в ноту ми, который, как мне кажется, для быстрой игры подойдет просто идеально за счет жесткого язычка. Также хочу отметить довольно высокое качество звука и мелодичность этих якутских инструментов, особенно последнего образца. Вот мне не хотелось разгоняться даже, а хотелось больше послушать вот эти красивые обертоны, повыводить мелодию. И в данном случае варган с этой задачей также справляется. То есть можно очень красиво выводить обертоны на таком варгане. Отдельный плюс, что все варганы настроены четко в ноту. Это действительно большая редкость, как в мире масс-маркет варганов, так и в мире якутских хомусов, потому что, как правило, якутские мастера строят традиционно на слух и редко попадают в ноту. А в современных реалиях, когда ты играешь на джеме, или ты играешь с музыкальными инструментами, или под минус, важно, чтобы варган все-таки строил, поскольку варган — это музыкальный инструмент. И здесь этот вопрос решен довольно хорошо. Все три варгана отстроены, с чем я мастера и поздравляю. Так, а на сегодня все. С вами был Варган 74. У нас с собой было 3 замечательных хомуса Кутана. Какой из них выбрать, решайте сами. Пишите в комментариях. Я с вами прощаюсь. Подпишитесь на мои социальные сети по QR-коду, поставьте палец вверх под видео, подпишитесь на канал, оставьте свой комментарий. С вами был Варган 74, меня зовут Максим Тамонов. Всем пока.